Лично состав построен. Под звуки гимна в России и Ингушетии открывают новый контрольно-заградительный пост «Алмаз-503» для сотрудников, которые днями и ночами несут здесь свою службу, поддерживают порядок на дорогах и безопасность жителей. Это по праву важное событие. Коллег с праздником поздравляет министр внутренних дел по Республике Ингушетия Михаил Коробкин. Он отметил, в каких сессионных условиях работали сотрудники. Новый пропускной объект отвечает всем нормам качества и построен на совесть. Создание этого объекта – это не только очередной шаг в развитии инфраструктуры проходных органов, но и важная мера по обеспечению общественной безопасности, эффективному контролю на въездах в город и профилактике правонарушений. Особое внимание при проектировании и строительстве поста будет уделено вопросам безопасности и комфорта самих сотрудников. Ежедневно через этот пост проезжают сотни машин. Дорога соединяет столицу республики с сельскими поселениями Якажево, Али-Юж, Сурхахи и городом Назрань. Раньше сотрудники несли свою службу в приспособленном посту. Условия там были, правда, не такие современные и комфортные, как сейчас. Обращаясь к собравшимся, первый зампред правительства Магомед Евлоев отметил, как важно уделять внимание людям, которые заботятся о жителях Ингушетии. С Днем Республики нас 33-й годовщины образования Алмау. Мы все видели наш предыдущий пропускной пункт, какие тяжелые условия наши ребята вели службу. Действительно, пост мы неоднократно здесь были, соответствует всем требованиям. Уверен, что нести службу в новых соответствующих условиях вам будет легче. Аллах Бог. Михаил Коробкин и Магомед Евлоев оценили условия, созданные на посту, осмотрели помещение кабинета сотрудников, обошли территорию и лично пообщались с правоохранителями. Министр внутренних дел дал поручение разместить на стендах важную для граждан информацию. Но здесь в любом случае у нас должны быть плакаты, да, с нашими ведомственными инструкциями, да, а с той стороны для граждан должны быть информационные щиты, да, где пожалуйста на нас, да, где, значит, идет агитация на СВО, агитация против мошеннических действий, да, по профилактике. Ежедневно на посту несет дежурство наряд сотрудников. Специально для их удобства построили отдельные помещения. Диспетчерское установили современные камеры видеонаблюдения с общим обзором всей территории поста. Для дежурных создали комфортные зоны работы. В здании предусмотрели все необходимые условия. 2 спальные комнаты, в каждой из которых установили вот такие двухъярусные кровати. Помимо этого здесь есть санузел и просторная столовая. Отдельное внимание уделили коммуникациям. Летом будет прохладно за счет бетонных ограждений, а зимой тепло. В планах здесь в ближайшее время установить кондиционеры, а также занести необходимую мебель в столовую. Это бытовая техника, холодильник, плита, а также кухонные принадлежности. Здесь созданы и бытовые условия, и условия для несения службы. Подведены все необходимые разыскные базы. Установлено оборудование автоураган. Соответственно, условия, но это как между шалашом и благоустроенным домом. Примерно такие условия. Это очень важное событие для наших сотрудников. У нас на постоянной, на системной основе на этот пост заступает для несения службы порядка 80 сотрудников. Старый пост, который находится в 40 метрах от нового, планируют демонтировать. Руководство МВД и дальше будет проводить поэтапную работу по ремонту постов в регионе, создавать качественные условия для правоохранителей. Рина Цичуева, Билал Ахильгов, Магаз 24.